I'm Patrick Lancaster, and right now we are in the Kherson region of Ukraine, in the city of Novaya Kakhovka. And right now we are in the center park of the city, where there is many children's rides. It's like an amusement park here. And today the local government is putting on a day for children, where all the rides are free for the children. And we're going to have a look around, talk to the people here, and see what they think about the current situation, because this region is now under control of Russian forces. And it's been like this for several months now, since just after February 24th. So we're going to talk to the people, see what they feel, because the local authorities are also pushing, and Russia is pushing for this region to become part of Russia. So we're going to see what the locals really feel about the situation here. So please like this video, share across all social media, subscribe if you're new, and remember, we're independent crowdfunded journalists. You support our work with the link on the screen or in the description. Можно сказать, как обстановка здесь? Обстановка отличная, нормально все. Да? Да, просто если бы не запускали оттуда ракеты, люди бы намного себя лучше чувствовали. А Кто? так переживают. Кто? Украина запускает по нам ракеты, то точку У, то там ураганы, то там смерчи. Ага. Наступают, отбивают. Не надо нас отбивать, у нас все тут хорошо. Вы местный? Я местный, Ага. всю жизнь здесь живу. Ага. Не хотим мы, чтобы Украина возвращалась сюда. Нет? Здесь нет, очень не хотим. Здесь все хорошо. Сколько процент местный здесь? Может, за Россия или за Украина? Как Да процент? при чем тут Россия и Украина? Все хотят мира. С Россией этот мир больше возможен, чем с Украиной. Ага, ага. Националистов нет, нацистов нет. Никто никому там не запрещает разговаривать на украинском, никто не запрещает разговаривать на русском. Все хорошо. Ага. Это правда? Украина правда. есть нации? Это правда? У меня два уголовных дела, два суда. Один за то, что с атошниками подрался, второй за то, что назвал Бандеру нетрадиционной сексуальной ориентацией. Ага, понял. И завтра Россия будет берут документ от местных людей за дать русский паспорт. Пусть дают. И вы будете получить? Кто хочет, получает, кто не хочет. Вы? Я еще не решил. Да? Еще не решил. Получать, не получать. Скорее всего, что да. Да? Скорее всего, да. И если референдум завтра за выборы за Россию или нет, части Вы России? имеете в виду референдум? Да. Как вы думаете? Я думаю, что референдума не будет. Не будет. Не будет. Скорее всего, как-то там по-другому присоединят к России, да и все. И сколько процент здесь будет за Херсон, части России? Здесь именно? Да, Именно здесь. Я думаю, 80% точно будет. За. За. Ага. С другой люди мы говорили сегодня... Люди переживают, люди боятся говорить свое мнение, потому что с той стороны идет очень огромное давление, запугивание, террор. Ага. Уголовными преследованиями 15 лет за сотрудничество, за всякое. В общем, Ага. люди еще боятся, люди еще запуганы. Ага. Потихонечку приходит все в норму. Понял. И Все. вопрос. Вчера Зеленский объявил, что они не собираются биться за Херсонскую область и временно приостанавливают бои. Как вы на это? Да как приостанавливают? Вчера наступали, бахкало, там бахкало, на Криворожском направлении, с Николаева наступали. Как они приостановили? Я думаю, он врет. Работа у него такая. Врать. Понял. Спасибо большое. Пожалуйста, не ваше. Странно.
Корреспондент, может вопрос пару слов? Как обстановка здесь? Нормально. Да? И Связи только нет, да. да? Мобильно нет и связи уже третий день. Ни интернета, ни мобильно, ничего нет. Да. Это Ну, плохо. на Не Херсон- вызвать ни скорую, не вызвать, ни пожарную, никого не вызвать. Да. На Херсон есть, они уже сделали русский пластин там, и они сказали, скоро здесь будет тоже. Ждем быстрее. Как вы чувствуете за последние 3 месяца? Как? Даже не знаю как. Не очень хорошо. Да? Именно что не очень хорошо. Ну как? Стреляли здесь, громко было. Да? У детей в школу не ходили. И что вы думал, как за политика Россия, Украина, думал, будет Воздержусь, хороший? воздержусь от ответа. Не? Не буду отвечать. Окей, вы могу отвечать, думал, это будет хорошо потом, или что вы думал будет потом? Не знаю. Думал, тут будет часть Россия или обратно Украина? Не знаю, ничего не могу ответить на этот вопрос. Ага. Можете сказать, как обстановка здесь? Взагалі цілком нормально. Да? Але іноді буває, що відбуваються взриви, буває, що чути вистріли. Це також буває. Ага. И как вас чувствуется, как политика Украины, Россия будет лучше потом, если ставать Россия, или как вас хочу, или хочу обратно Украину? Моя вообще. Да. Ну, я вам хочу сказать, что, знаете, все равно. Главное, чтобы, ну, вот люди жили. Мир все. был. Да, что главное мир, чтобы всем было хорошо. Потому что, ну, одни воюют, вторые воюют, каждый отстаивает свои интересы, и просто, народ страдает, получается. И все. Ага. Да. Завтра Россия сказала, они будут начально берут документ, задать люди здесь русский паспорт гражданский Россия Федерация. Вас будет получить или нет? Хочу. Хотим ли мы этого? Да. Ну, знаете, я вам хочу сказать, что, ну, придется. Не то, что мы хотим, не хотим, мы будем вынуждены, потому что если мы не примем, то, ну, может, они потом ведут сделать так, что без российского паспорта вы не сможете устроиться на работу, вы не сможете, ну, ни в одну службу обратиться, потому что вы украинец, то есть, ну, может, они сделают так. Но я думаю, что все-таки придется нам это все принять, и другого у нас, как бы, ну, не дано. И если завтра референдум сделает Херсон частью России, как вас думал, какой процент будет против или за? Ну, кто будет из именно... За Украину, за ставать Украина или Или частью Россия. России? Как вы думаете? Я думаю, что все-таки все просто смирятся. Просто если воспротивиться, то этому ничего не поможет. Ничего. Ну, те же самые вот митинги, допустим, да, вот которые митинги, вот они как бы создаются митинги, да, в поддержку то, что мы Украина, но мы это знаем, но по факту мы устраивали уже бывало митинг, но это нам ничего не дало, ну абсолютно. И я считаю, что нам придется все. То есть решили все за нас, а мы просто вот так вот стоим и ждем. И всё. Так что да. Ну, сколько процент местных здесь за Россию или за Украину, или как это? Как правда? Если правда, знаете, сколько людей, столько и мнений, и процент. Я за людей как бы судить не могу. Я как бы могу точно сказать одно. Все хотят, чтобы это все рано уже закончилось. И чтобы уже все было мирно, чтобы мы вот ходили в магазины, и там был выбор, а не то, что там, что привезли, что не привезли. Да, и все. Мы хотим уже просто, чтобы это все закончилось. А уже на чьей стороне то уже как-то, не сильно. Ну, наши, слава богу, хорошо наши. Не наши, придется смириться. Все, спасибо. Не за что. До свидания. До свидания. И один еще вопрос. Вчера президент Зеленский объявил, что за Херсонскую область бои Украина сейчас не будет вести, и то есть неизвестно, когда возобновятся бои. То есть они фактически на данный момент
прекратили свое действие. Да, отказались от Херсонской области. Можно это так, так об этом сказать. Что вы думаете вот по поводу такого заявления Зеленского? Молодец. Хороший президент у нас, оказывается, да. Вот так. Ну, не, ну с одной стороны его понять можно, чтобы не страдало мирное население. С другой стороны обидно, потому что мы как бы являемся Украиной и нас, ну, попросту кинули. Да. С одной стороны обидно, а с другой стороны его можно понять, чтобы не велось здесь активных действий, чтобы не падали ракеты, не падали ничего, чтобы не велись жесткие бои, как вот Мариуполь или еще что-нибудь. То есть с одной стороны да, с другой стороны. Меньше жертв. Да, может так. Все, спасибо. Не за что. До свидания. Все, удачного дня. Вопросы буду задавать. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, как вас зовут? Нет, не надо это. Мы сейчас находимся в Каховке. Да, новое. Как здесь обстановка? Живая. Обыкновенно живая праздничная обстановка. День детей. 3 месяца уже идет война. Как, по вашему мнению, какая причина? Мы ее не чувствуем войны, у нас ее не было. Потому что мы ждали, что нас будут освобождать. Потому что неправильная политика была в Украине, начиная с 90-х годов. Один пришел президент, ограбил, второй, третий, по ходу, и народ все ниже. Город Новокаховка, процветающий город был. Электромаш-завод, 12 тысяч работающих, до чего довели. Продавали станки на металлолом, ничего не работает, ничего. Ни одного предприятия нету в городе, ни одного, 0. Только водоканал, РЭС, куда свет платим, и Нафтогаз. Все, и исполком. Работы больше нет. У кого есть, то все на рынке занимаются. Или у кого есть автомобили, перевозом занимаются, автобусов, все такое. Все, больше работы нет. Разве эта страна, это руководство довело так, до такого? О чем это говорит? А Крым, когда ушел к России, ну он ушел, он там и был. Просто его в 1954 году отдали в Украину, а потом его вернули. Хрущев там отдал его вернули обратно. Ну так там наши родственники, так-то не сравнить жизнь там и здесь. В чем там говорить? Все-таки, вот, как по вашему мнению, насколько разделено здесь общество в процентном соотношении? Процентов 70 на 30. 70 за Россию, 30, потому что когда в 90-х годах СССР разорвался, нам многие приехали в Западную Украину. Они не знают, у нас немножко не так общение. Что там говорить, если даже в армии я служил в 73 году во Львове, я учился здесь, в техникуме, учился во Львов, попал в армию. Нас тогда уже называли москалями, хотя, потому что мы говорили на русском языке. А у нас с самого рождения все говорят на русском языке. Да. Вот она все, разница. У них своя жизнь, они ближе к Польше, вот то их родина там. Очень интересно получается сейчас, что те, кто имеет проукраинскую позицию, они тоже говорят, что 70 на 30, но за Украину. Почему так получается, как вы думаете? Как зовут? 70% за Украину? Ну, те, кто имеет проукраинскую позицию, они так говорят. Я думаю, что 70% за Россию, а 30% это за Украину. Потому что в основном население Новой Каховки, оно всю жизнь с рождения, вот женщины вот рядом сидят, так же с детства говорили на русском языке, правильно? И только в деревнях, вот рядышком в деревнях говорили на украинском. А так у нас даже не было украинских школ. Одна школа была, классы были украинский язык. С изучением на украинском языке была и математика, и все. А остальные все классы русские были, полностью. Вот мое поколение, мы родились, у нас не было украинских школ. Все русские склады. Ну, вторая школа была, только единственная школа была, где классы были все украинские. На украинском было и математика, и физика, и все такое. Это я вам говорю, как коренной новокаховский житель. Вчера президент Зеленский объявил, что Украина не будет вести активных действий в Херсонской области. Что вы об этом думаете? Врет. Как всегда врет. Он, помните, прыгал, целовал своего любимчика, там в лоб там кричал, что Порошенко, как он, я тебя, и что? Он хуже Порошенко. Даже при Порошенко такой жизни не было, как он создал. В Европу. Кому нужны там Европа? И как вы видите будущее? Как вы думаете, будет дальше? Отлично. Все перебесится, перемелится, мир на месте не стоит.
все движется вперед, потихоньку перетрется. Нелегко оно будет даваться, конечно, но все будет к лучшему. А дети, конечно, молодежи, много молодежи, которая родилась уже, когда распад СССР был, когда Украина отделилась, Украина, Беларусь отделилась. Они же просто не знают, как раньше мы жили, как было, когда был СССР вместе, это же Россия была, все ж куча. Ну, хорошо же жили, все, и достатки, все. И детям, этим же детям, и квартиры, которые при России доставили, мы все детям отдаем, правильно? Жилье детям, жилье, машины, там все. А сами они, вот это поколение, они же ничего не заработали, только редкие, кто папа бизнесмен там мог-то выкрутить, а также все ж галаштанники, все, говорит. Вот такое мое мнение. Спасибо. Пожалуйста. Все. Можем сказать, как обстановка? Да? Нет, ну это сегодня для вас, да, классно. Да. А так в целом как бы нелегко. И как вы думал как политика сейчас, Украина, Россия, как вы думал за это все? Я стараюсь об этом не думать, я думаю о том, как мне прокормить семью, потому что зарплату не платят. И выкручиваешься как можешь, поэтому самое главное мне сейчас кормить детей. Ага. Кто не зарплата? Ну, на работе не платят зарплату уже месяц. Ага. Поэтому Это государственное или как? государственное учреждение. Украина, да? Украина. Ага, понял. Они закрыть все Ну, Украину нет, мы не знаем, почему, нам толком объяснить никто не может, а сейчас пропала связь, мы не можем никуда позвонить, чтобы все это узнать. Понял. Слушай, вчера Вчера президент Зеленский сказал, что бои за Херсон сейчас не планируют уже вести, и временно на этой территории они не собираются никаких активных действий предпринимать. Что вы об этом думаете? Честно, я стараюсь про войну, я же говорю, вообще не думать сейчас, на данный момент. Лишь бы пока у нас тихо, чтобы тихо и было пока. И было что кушать дома. А так все остальное пока мне сейчас, ну вот честно, мне это не столь важно. Ага, понял, я понимаю, как вы сказал, но как вы могу сказать за люди мне, как вы чувствуете, на местные люди, сколько процент за Украину, сколько процент за Россию? Ну понятно, что мы жили в Украине, нам и хочется оставаться жить на своей родине, мы по национальности украинцы. Это, ну, как бы это и понятно, дети наши родились на Украине, мы привыкли, мы любим свой город, он всегда был украинским, поэтому... А там уже как будет, это не от нас зависит. Это война политическая, а не народная, это людей никто не спрашивает. Как будет, так и будет. Мы будем приспосабливаться к жизни там, где нам получится приспособиться. И все. Спасибо большое. Это да. Okay, now we hear some shelling going on. Если прилетит, I'm not sure where or what that was. Don't ask first. Смотрите, я корреспондент. Может вопрос пару слов? Не, немножко занят. Окей, хорошо. Корреспондент, может вопрос пару слов? Как обстановка здесь? Лучше не буває. Да? Як в сказці, чим далі, тим страшніше. Ага. Можно сказать, мы пытаемся понимать, что местные люди подумал. Сколько процентов, твое мнение, думал за Россию или за Украину? Как правда? Як правда, Да. собрать всіх, що потікали і розстріляти нахрен наше правительство. Украина? Да, українське. Ага. Воров этих розогнати і цих не пускати. Если завтра референдум, вы будете выбирать за часть России, Херсон, или как? Вони самі виберуть, вони нас спрашувати не будуть. Понял. Скажите, а вчера президент Зеленский заявил, что за Херсонскую область они сейчас активных действий вести не будут. Что вы об этом думаете? Та вони продали її. Вони її продали всі. Ага. И как вы думаете, сколько процент местные за Россию или за Украину? Ну я цього не скажу, не знаю. Это больше 50-50 или как 50? Так, 50 на 50.
Ага. А И вы, машина там. вы местный, да? Да. Ага. Все, спасибо большое. Здравствуйте, представтесь, пожалуйста. Степаненко Марко Валерійович. Де ми зараз знаходимось? Ми знаходимося у Новій Каховці, Херсонська область. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, що зараз відбувається? Зараз відбувається війна між Україною та Росією. Зрозуміло. І як обстановка, тобто, як на вас впливає це? Багато людей повиїжджало з нашої території Нової Каховки. Роботи майже нема, так по дзвінку визивають, якщо є робота. Зрозуміло. Продуктів мало залишається. Завтра Росія об'явила, що будуть збирати документи для подачі на російські паспорти. Що ви про це думаєте? Я вважаю, що це якось неправильно, тому що війна не закінчилась і можуть нас будуть відбивати, і це все напрасно в них. Зрозуміло. Вчора президент Зеленський сказав, що бої за Херсонську область зараз вестись не будуть. Що ви про це думаєте? Мені кажеться, що це тому, що в нашої країни немає поки зброї, щоб нас визволити. Зрозуміло. Я кажу, що Америка повинна дати зброю, але вона поки не дає, там повинні ухвалити це рішення. Скажіть, будь ласка, а яка причина взагалі цієї війни, на вашу думку? Моя думка, що ця війна, тому що винна Америка. Вона хоче наші землі, як кажуть, продані Америці. Вона хоче, щоб весь народ забрати голі українські землі. Без нас, українців. Але якщо буде референдум, наприклад, завтра, або остатися з Україною, або приєднатися до Росії, як ви думаєте, який процент українців в Херсонській області як проголосує? Я вважаю, що буде десь там 50 на 50, тому що я бачу, що у нас там половина за Росію, половина за Україну. Ось так. І на вашу думку, яка причина, чому Росія почала цю війну чи операцію? Мені казали знайомі, що ця війна почалася, що Росія напала на нас, тому що якщо б вона не напала, напала б Америка. Мені так сказали. А як воно насправді, яка правда, я не знаю сам. Мені так сказали, що якщо не нападе Росія, нападе Америка. Але все ж таки ви не підтримуєте Росію, ви очікуєте, українські війська повернуться. Так, тому що Росія як-то не красиво поступила. Україна мирно спали, а вони в 5 утра зі своїми ракетами почали нас бомбувати. Ось так. І якось це неправильно, мені так кажуть. Так, а щодо Америки? Якщо не Росія, тоді Америка? Так виходить? Виходить так. Якось так. І в такому ключі, що треба обрати, на вашу думку? Мені складно сказати. Мені дуже складно. Дякую. Можете сказать, как обстановка здесь? В принципе, и не хорошая, и не плохая, Да? а средняя. В принципе, конечно, немножко на людей давит это все остальное, что неопределенность. Мы не знаем, где же мы решим. Ага. Мы пытались сегодня, я понимаю, как местный подумал, сколько процент за Россию и сколько процент за Украину? Нет, я не могу сказать. Не Да? знаю, не Можем сказать за вы, как вы. знаю. Не могу сказать, не знаю с кем. Короче, в основном, говорится, пенсионер, дома сижу, не общаюсь и также не хожу, все остальное.
Ну, как вы? Что твое мнение? Не знаю, не могу. Хорошо, спасибо. Здравствуйте. Как вас зовут и где мы находимся? Марина, Новая Каховка. Скажите, как обстановка здесь? Нормально. Сейчас все нормально, тихо, спокойно. Какие настроения у людей? Как, по вашему мнению? Разные. Мнения разделились, люди разделились на два лагеря. Кто-то за, кто-то против. Понять можно и тех, и других. У каждого свое. Каждому дорого свое. По вашему мнению, какая причина этой войны? Причина какая? Войны. Какая причина? Ой, причин очень много, я считаю. Тут одной причиной не удовлетворится никто. Много причин. Мне кажется, что эта ситуация назревала уже очень давно. Поэтому сейчас говорить много об этом. Ну как говорить? Слишком много всего у людей накипело. Мы понимаем это все. Понимаем. Если будет референдум о присоединении к России, либо оставаться в Украине, как по вашему мнению? Ну, мы бы, конечно, лучше к России, потому что мы русские. Но посмотрим, во что это выльется. Сколько нас и сколько их. Мне кажется, и против много людей. Потому что здесь очень много западенцев. Они вот никак не могут смириться. Вот этот негатив, он же идет очень давно. Очень давно. Мы приехали, еще был Советский Союз, и мы это ощущали еще тогда. А уж сейчас, особенно последние годы, когда все это нагнетается, то это, конечно, заметно. Но будем надеяться, что все закончится нормально, и все будут удовлетворены. Будем ждать. Все хотят лучшей жизни, я уверена. Хуже никто не хочет. Нам нужна работа, нашим мужчинам нужна работа. Детям нужна спокойная жизнь. Так что будем надеяться, что все обойдется. Главное, чтобы не стреляли как-то или договорились быстрее, или что-то придумали, потому что страшно, волнение присутствует постоянно. Так что жалко людей, но и в то же время хочется нам лучшей жизни. Тяжело. Спасибо вам. Не за что, пожалуйста. У меня внуку 28 лет. Он не воспринимает вообще все эти события. Он против всего этого категорически. Хотя он родился и воспитывался в семье в русской. Сейчас он живет в Харькове. Там, естественно, свои события в Харькове. Тяжело он этого очень воспринимает. И, как я знаю, среди его окружения молодежь, его друзья, товарищи, подруги, они именно воспитаны не так, как воспитывали нас. То есть то, что мы могли дать им, семья, мы старались дать. Общество их не воспитывало и не воспитывает до сих пор. Понимаете, вот это второе поколение потеряно полностью для нас. Это очень тяжело и плохо. Но все-таки есть, возможно, какое-то решение, как вы думаете? Я хочу сказать, что, наверное, все-таки жизнь покажет. Вот они должны убедиться сами, что для них что-то делается, что они нужны этой стране для будущего. Вот тогда, может быть, они изменят свое мнение. Вот мне так кажется. Они должны это видеть. Спасибо. Стараемся, мы стараемся. Со своей стороны спорим, ругаемся, доказываем, рассказываем. Но этого мало. Должно общество к этому как-то повернуться и этим заняться вопросом немедленно. Иначе это будет дальше еще хуже. Потому что пусть даже их и 30%, как сказали, им так хочется, чтобы их было 70%. Я считаю, что их меньше, просто их слышнее, они больше кричат. А с нашей стороны как-то люди, во-первых, уже и возраст не тот, меньше выступают, меньше орут, меньше требуют, они просто каждый для себя решил. И по возможности мы будем помогать, чем можем, лишь бы эта новая жизнь была лучше. Спасибо. Вас пару слов.
А що у нас відбувається? Війна, одним словом, в окупації сидимо. Да? И как вы чувствуете, как обстановка? Ну, поки тихо, вроді би нічого, але в основному жутко. Ага. Жутко. И как вы думал, что будет? Будет в России? Ви знаєте, я вам скажу, дуже важко представити те, що нас просто ожидає, коли вони будуть відходити. Тому що вони мимо нас завжди вони йдуть, і ми їх бачимо. І... Ага. И как вы думал, какой процент людей здесь за Россию или за Украину? Как это правда? Как правда? Чесно сказати, я навіть і не скажу вам, тому що як чую, що багато хто за Росію каже. Ну а в основному люди, як я з людьми балакаю, працюю з ними, то вони кажуть, в основному в Росію ніхто не хоче. Особливо, якщо б було б мирне время, люди кажуть мирне время, ще можна було б подумати. Ну так як зараз іде оця війна, іде іздівательство над дітьми, жінками, іздіваються над нашими солдатами, які в плен попадають, наших мирних жителів багато в плен забирають. Отак по Каховці, якщо їм хтось не подобається, вони забирають. То дуже страшно представити. Я ж кажу, що ми навіть і не думаємо про те, що у нас просто ожидає далі. Це дуже важко. Ось навіть треба так само дитині паспорт зробити 14 років. Ми не можемо його зробити. А поїхати десь, виїхати, евакуюватися ми так само не можемо, тому що везде стріляють і везде страшно. Сидимо на місці, тому що в кого гроші є, в кого є можливості, ті люди вже поуїжджали. А нам немає смисла уїжджати. Животне оставить – жалко, будинок оставить – жалко. І попастися під кулі раніше времени теж жалко. І так і сидимо, куди нам діватися? Багато хто ось поїхали, допустимо, мої кумов'я в Львов робити документи, щоб виїхати їм з дітками в Польщу. А в Львові кажуть, о, а що ви, а откуда ви? А вони кажуть, з Херсонської області. А чого ви там не робите? Так ми в окупації, як ми зробимо? Ой, та не може бути, що правда, розумієте? Ніхто, там таке відчуття, що не вірять люди, просто. И завтра Россия будет беруть документ за данский паспорт Россия Федерация. Мы против. Не будет получить? Мы против. Мы даже против рубля русского. Ми проти. Спасибо. Так, і ще до запитання. Вчора Зеленський сказав, що зараз немає можливості за Херсонську область вести бої, і Україна начебто відмовляється від боїв зараз в цьому регіоні. Ви чули? Що ви думаєте про це? Я це вперше чую. У нас вже третій день немає зв'язку, немає інтернету. Ми ні новості, нічого не можемо почитати. Ми не можемо нічого почитати, не узнати. І, чесно кажучи, пропаганду, що Росія показує по телевізору, ми просто її не дивимося. Тому що те, що вони показують, дивитися невозможно, чесно. Ми ото, що в інтернеті почитаємо новості наші українські, на тому дякуємо. А так, отаке в основному. Я ж кажу, ми не читаємо те, що розказує Росія, там вірить нема кому. А правду, ми так само не знаємо, хто з них бреше, хто. Чи наші брешуть, не договорюють, чи там щось не те кажуть, розумієте? Тут теж палка двох кінців. Ну, а в основному ми вибираємо, як кажуть, свою ціль і живемо іменно тут. А на Всевишнього, як помощь, що Господь дай, те вже й буде. Тільки на нього надіжда. Хорошого вам дня. Можно сказать, где мы находимся сейчас? В Новой Каховке, Херсонская область. Пока была Украина. Сейчас мы в оккупации. Да? Мы и не в России, и не в Украине. Пока непонятно где находимся. Что вы думаете будет дальше? Я, наверное, надеюсь, что будет Украина все-таки. Но я, может быть, не против России, но сейчас очень много людей, которые проживают в Новой Каховке, находятся без работы, без денег. Дети в школы, вот у меня 3 детей, они в школы, в садики не ходят. И по факту я сейчас как одна мама за 3 детьми, я не могу устроиться ни на работу, ни дать нормальное образование детям. Если мне люди, которые пришли, предложат жизнь, в которой я жила, или лучшую жизнь, чем я жила, ради Бога, я готова жить и
и в России. Да? Да, но дело в том, что судя по тому, как сейчас происходит это все дело, то есть продукты, цены на продукты, выплаты и так далее, я не знаю, как это будет, потому что это очень дорого. Понял. То есть прокормить и дать образование детям, и плюс, я говорю, я без работы. Вчера был новости от Зеленский. Зеленский заявил вчера, что активные боевые действия в Херсонской области вестись не планируется сейчас. Ну, это я... он сказал, в принципе... Херсон уже русский контролировал. Дело в том, что нет. Дело в том, что так, смотрите, я как мама получаю до сих пор детские выплаты от Украины. Я как мама 3 детей, я многодетная мама, я получаю выплаты еще от Украины. Наши пенсионеры, которые проживают сейчас на территории Новой Каховки, они получают пенсии еще от Украины. По поводу боевых действий, ну дай Боже, что не будет. Ага, понял. И мы слышал, может быть, скоро будет как выбор или референдум за людей голосовать за Россию, сделать Херсон частью России. Как бы думал это? Сколько процент людей будет за Россию или против России? Вы знаете, у нас основная масса людей, которые жила в Новой Каховке, основная масса, несмотря на то, что мы разговариваем на русском языке, мы были основная масса за Украину, то есть мы нормально жили. У нас сейчас то, как мы нормально жили, отняли все. Отняли школы, садики, деньги, работу, все отняли. Поэтому как будет дальше, я не знаю. Не, как я понимаю, есть люди, которые за Россию, есть за Украину. Сколько процентов вообще за Россию и за Украину, твое мнение? Ну, где-то 70% за Украину, 30% за Россию. Ага. И в эти 30 входят люди пожилого возраста. Ага. Потому что детям в садиках, в школах, то есть Украина, ну, мы в этой стране живем. Они в этой стране родились, они с детства видят флаги, гербы Украины как таковой. Ага. Что интересно, мы уже несколько час здесь, и мы говорим много людей. И есть люди, как вы сказали, большой процент за Украину, да. И тоже есть люди, которые сказали, большой за Россию. Я просто пытаюсь понимать, как правда, но половина сказал союз за Россию, половина сказал союз за Украину. Я не могу понимать. Вы понимаете, по факту мы все, которые живем в городе, мы за мир во всем мире. Ага. Мы за мир и стабильную жизнь, чтобы у нас была работа, чтобы у детей было образование, и так, чтобы нас не ущемляли. То есть, заходя в магазин, чтобы я не думала, то есть у меня выбор только вот одно – купить. Ага. До этого, когда я жила в Украине, у меня был выбор зубных паст от 10 гривен и до 200 гривен, допустим. Сейчас у меня выбор 2 пасты, одна взрослая, одна детская, и все. Ага. И она стоит очень дорого, а денег и работы нету. Ага. Понимаете? И, нас никто, вы поймите, нас, русскоязычных, никто в городе, в Новой Каховке, никто никогда не ущемлял. Это русскоязычный был город вообще. То есть основная масса, это не как во Львове. Во Львове разговаривали на украинском языке, четко, только на украинском. Я, когда приезжала во Львов, это было, на меня смотрели вот такими глазами, потому что я на русском языке говорю. Это было во Львове. У нас город весь полностью на русском языке разговаривает. Но если рассматривать то, что было до... Тут. Да, тут. Если сейчас вот тут рассматривать то, что было до того, как это началось, и после, вот сейчас вот, ну, нас, жителей Новой Каховки, это, допустим, не устраивает. И еще вопрос. Yesterday, the Russian government said that they will start taking documents to give residents of the Kherson region Russian citizenship and Russian passports. Will you want to become a Russian citizen? Русский паспорт получать не планирую. Нет? Сколько процент, твое мнение, местные люди будут получить? Мало. Да? Мало.
мы только был другой человек, он сказал, все будет получить. Я просто не могу понимать, что есть правда здесь. Один человек сказал это, другой человек сказал это. Я просто не понимаю. Основная масса, которые хотят получать русские паспорта и говорят, что Россия это хорошо, это люди или жившие в Советском Союзе, которым где-то 50 плюс. Ну, больше 50. Мы только молодой, сказал мы. Ну, у меня тоже ребята, я нормально с ними общаюсь, которые говорят, что тоже Россия это хорошо. Они знают, что там я, допустим, я не знаю, я говорю, если в России будет лучше, чем я жила в Украине, ради бога, я готова в ней жить. Только верните мне мою жизнь, знаете? Просто верните мне мою жизнь и верните мир, чтобы у меня, говорю, не ездили вместо обычных машин танки по городу. Понимаете? Или чтобы я там пугалась, или там дети пугались в военной форме. Мы обычные нормальные люди. Мы ничего не хотим, ни злого, ничего. Мы просто хотим жить и жить школы, садики, зарплаты, пенсии, пошло-поехало. И как минимум в том моменте, в котором мы были. То есть при Украине, если я, допустим, получала там бабушки пенсии, получала или там детские выплаты, вот переводите на рубли, вот минимум столько, чтобы мне платили. Ради бога, я готова и в России жить. Я говорю, я говорю, не знаю, как там чего. Я говорю, основная масса, я говорю, настроена на Украину. Есть люди, которые настроены на Россию, но, я говорю, потому что у нас отобрали жизнь, мы хорошо жили тут. То есть те люди, которые... Вы понимаете, как думал, Украина не будет обратно? Я не знаю, я говорю, мне по факту верните, сделайте жизнь, я не против, я говорю, и в России жить. Придет Китай, я и в Китае буду жить. Придет там, не знаю, США, я и в США. Верните мне уровень жизни, хотя бы тот, в котором я жила своей семьей. И все, и вопросов не будет. Вот и все. А так происходит, что происходит. Что я говорю, я сейчас сижу, я говорю, без работы, 3 детей кормить. За что я кормить буду? Спасибо большое. Деньги нет куда брать. Можно сказать, как обстановка Херсон район? Обстановка? Да. Военная? Да? Военная обстановка у нас постоянно напряженная. Мы находимся сейчас под защитой Российской Федерации. А, да? Да. Ага. И как вы чувствуете за это? Это хорошо? Дело в том, что, знаете, не хочется быть котлованом, когда все сойдутся здесь. Вот этого не хочется. Ага. Потому что мало чего зависит от нас. И как вы думал за как политика Россия и Украина? Как твое мнение? Вы хочешь части Россия или части Украина обратно или как? Скорее всего, больше в России. Да? Да. Ага. И почему? Потому что я того времени, и мне больше близко политика Путина. Да? Да. Вы откуда? Каховка. Каховка, да? Недалеко, да? Не новая, а соседний город. Ага. Сосед, ага. Да. Понял. Я никогда не ездил в Европу. Мои родственники никогда. Нам не нужны эти безвизы, нам не нужна вот эта вот свобода европейская. Нам надо постоянная работа. Где бы ты ни был, ты должен работать. И все. Вы могу сказать, вы украинский или вы русский? Или как? Как вы могу сказать сам? Вы украинский или русский или как? Я балакаю на любой мове. Ага, понял. И как вы думал? Украинский, русский, это уже такое. Вот этого я не люблю, знаете, разделение там. Больно, сильно больно. Вот это вот, когда у нас в библиотеках нет компьютера, а мы хотим заставить человека уже ро-ро-ро для предприятия. Понимаете, у нас элементарных вещей нет, а мы давим людей, вот это наших бедных предпринимателей. Я просто очень близко с этим связан. И европейская вот эта точка зрения для меня болезненная. Ага.
Мы еще не готовы настолько высоко в Европу зайти с ихними вот этими знаками качества, критериями, показателями. У нас нет этого. У нас все проще. И как вы могу сказать, сколько процент населения на Херсон область за Россию или за Украину? Сколько процент? Как это? Просто люди не знают. До февраля 80% было за Украину. До февраля. До февраля. Сейчас холодильник победил, нужно семью кормить. Тех, кто не уехали, надо уже перестроить у себя вот здесь, что ты уже остался. Надо что-то делать. Украина, походу, не придет, потому что если бы что-то было, она бы уже назад бы нас забрала. Поэтому мы уже мозгами, мы уже в России. Ага. Это... Сейчас как это или как? Как? Сейчас сколько процентов? Если 80 до февраля 24, сколько сейчас? Как вы подумаете? Ну, мое личное мнение, примерно 70 уже в России хотят быть. Ага, понял. И, мое личное. Я понял. Несколько человек, мы сегодня тут несколько час, и мы говорили много, которые за Россию, и несколько за Украину. И они тоже сказали, как вы сказали, сейчас, но они наоборот, они сказали сейчас самое большее за Украину. Как вы могу сказать? Это мое мнение. Не, другое мнение другому тоже. Это как вы могу сказать за это? Почему некоторые люди считают, что большинство здесь за Украину? И тоже наоборот, несколько людей потому что у них еще есть какие-то сбережения, они верят, они ждут. Их тоже можно понять. Я, например, все потерял. У меня 2 высших образования, работа была классная. Так сложилось, что я перестроил себя, свою вот эту веру. Я был украинцем настоящим, но, наверное, не настоящим получается, да? Как бы так. Потому что победил холодильник. Семью нужно кормить, честно скажу. Без всяких угрызений совести, нужно кормить семью. Хорошо, спасибо большое. And we see here we have many different opinions of what the population wants. But one thing is clear, that there are people on both sides of the discussion. Some are for Ukraine, some are for being part of Russia. We're just here today to show you in this spot what the people have to say. We're also going to do reports in Kherson, the city itself. This is part of Kherson Oblast right now, but in Kherson, the city itself, we're going to let you know what the people there think as well. But you see, one thing is for sure, that people that are for Ukraine, they're not afraid to say it. And the same for Russia. So it's very interesting to see how today played out and the different opinions we got. I mean, we did these interviews, and we're going to show you the interviews that we got. And as many people have told us, a lot of it's kind of 50-50 right now, or as he says, maybe 70%, 30%. It's really hard to tell how many percent are for Russia and for Ukraine right now, but there are people on both sides of the line, you could say, and we're just going to show you the facts, the real opinions of the people. And we hope you learn here with us as we're learning ourselves, because we've only been here in the Kherson region for a few days. Got a lot done. We've got a lot of information out that hasn't been getting out to the world, especially in the English language reports. But that's what we're here for, is to show you the world what the facts are, regardless of what country it favors. It's because we're totally independent, crowdfunded journalists. We could do this. We just give you the facts. We don't have to do some narrative like the mainstream media. It pumps you like sheep. We show you what the facts are that we see, regardless who it favors, because we are here to show you what the real situation is.
because you are our bosses. We only have to report to you, not a government or a editor-in-chief that is told to push a certain narrative at any given time. We just show you what the real situation is. So please like this video, share it across all social media, and subscribe if you're new. And remember, again, we're independent crowdfunded journalists. You can support our work with the link on the screen or in the description. We're only able to do this because of the support from viewers like you.